Зараз Саша представить людину, яка напевне мала всі шанси зіграти проти команди Білорусі в будь-якому разі на звання того, щоб зіграти у матчі проти за національну збірну України, він мав всі шанси. Але не зіграв через травму і мова про Євгана Макаренка, який отримав серйозну травму у Кубковому матчі проти Карпат. Євган вже був прооперований у Фінляндії, повернувся до Києва і одразу зустрівся із нашим головним редактором Володимиром Звєровим. І саме йому розповів, як прийшла операція, скільки часу потрібно на відновлення, і від чого тепер потрібно відновлюв... відмовитися, аби зберегти хорошу фізичну форму. Ну, как только это случилось, у меня на следующий день с докторами мы начали обсуждать последствия травмы и где оперироваться. Потому что сразу же сказали, что это надо делать операцию, потому что, чтобы в играть в футбол. Да и для обычных людей говорят, что если все, все пустить, пустить на самоотек, то оно плохо срастается, образуются какие-то мышечные там комочки, я не помню, как это все называется а правильно. С доктором посоветовался, он сказал, что там последние операции там, делали широко в, этой клинике. Ходить три недели начали так, потом там надо какой-то режим другой включить сапога, чтобы ахилл чуть-чуть уже начал разрабатываться в, друг, в, более другой форме. А потом уже начинать делать упражнения там, в бассейне, в тренажерных залах начинать. Ну и Самое обидное, что на все это надо долгое время. Пересматривал не один раз этот момент. Получается, я назад пятился там, или бежал спиной. Момент прыжка, ну, грубо говоря, назад бежал и прыгал, и прыгнул. Все масса э, тела на эту ногу, на хил, получается, при прыжке. Я вообще почувствовал, как будто меня кто-то ударил сзади по ноге ударил, и такое сразу же боль, во-первых, и какое-то сразу же они жжение, да, в ноге. Паша рядом стоит. Все, он да. Я говорю, Паша, ты я говорю, меня вот типа ударил, говорю. И судья сразу же начал претензии предъявлять. А он говорит, я вообще рядом не стоял. И судья подбегает, да, говорит, уважаемый Вакс. Я говорит, совершенно типа вообще никто рядом не стоял. Ну, когда доктора уже подошли и сказали, что это все так не все просто, я снял гетер, увидел, что там ну, такая деформация ахила, то я уже понял, что ну, ступать на нее особо не мог, уже в нормальной форме, что не было мышцы, которая держит ахил и сухожилия, точнее. Самое обидное, что сейчас пропустил очень важные матчи для «Динамо», слава богу. Они в нашу пользу хорошо закончились, ребята очень хорошо сыграли, молодцы все в первую очередь все стали более дисциплинированы на поле. От нас Сергей Станиславович, Ребро Рауль требует выполнения каждой своей задачи на футбольном поле. Пусть это защитник будет, фланговые проходы, подачи, там, перестроение, сужение, там, диагональ, страховка и так далее. А же все остальное, импровизация, это уже, я думаю, на чужой половине соперника, уже у их ворот, там где еще, если не дай бог что, то еще есть половина нашей, чтобы бежать обороняться. Да, честно говоря, мне эта позиция нравится. Привык к ней. Мне нравится на ну, ней действительно играть в Динамо Киев. Я получаю это удовольствие. Я, хоть и защитник, всю жизнь играл в, более в линии атаки, там где забивать, отдавать передачи голевые. И... Играя на созидание, то сейчас я выполняю больше роль, как, как защитную, но и в, и в то же время я бегу в атаку, и абсолютно мне хватает того, что я подключаюсь, там простреливаю, по возможности подаю слангу, там, у, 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 бью поворотом. Да. Конечно, хотелось бы больше бить, но я, так честно говоря, такой не жадный в футболе, ну, в футболе не отдаю, ну, стараюсь, по крайней мере, отдать там, передачу тому, который более выгодной позиции. Если даже кто-то кричит, вот бегу-бегу с мячом, там, пытаюсь нацелиться на удар уже, кто-то кричит там из товарищей, пас, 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 то уже все внимание сразу же как-то на него переключается. Но это иногда, честно говоря, получается, что хуже. А если Но, мяч под правой? Если под правой, бей в девятку, она всегда открыта. Да, мне сказали в первую очередь не набрать вес, ну не больше там двух килограмм, трех сказали вот так вот. Буду стараться, не знаю, это тяжело, конечно, потому что малоподвижная малоподвижный образ жизни и ну без футбола буду стараться буду есть сухарики с кефиром водичкой там ну, без шоколада без плюшек на ночь